Я сегодня приехал на объект «Царь Рыба», и вот такие виды мне тут открываются. Ты точно здесь был, но не знаешь главное про это место в Красноярске. Царь Рыба – это не просто арт-объект и не просто смотровая. Скульптура посвящена повести Виктора Астафьева «Царь Рыба». По сюжету человек ловит огромную рыбу, но жадность приводит его к гибели. Это место – напоминание: природу нельзя побеждать, с ней нужно договариваться. Поэтому здесь всегда так тихо. Люди приезжают не за фото, а за ощущением. Подпишись и поставь лайк, буду показывать еще красивые виды со своей работы.